в джунгли. Но однажды в Индии попал в фотоловушку и чернеющий тигр. Когда-то индейцы майя поклонялись черному ягуару как символу власти богов. И было у них даже такое выражение: «Расстели шкуру ягуара, и ты увидишь все звезды вселенной». Древние майя верили, что подобно ночному загадочному призраку, черный ягуар представляет божественное животное, по следам которого идет старая сказочная легенда. Среди индейцев Южной Америки также существует мнение, что ягуар способен имитировать крик любой птицы или животного, чтобы подманить добычу к себе. Местные охотники в Бразилии верят, что эти большие кошки способны гипнотизировать свою жертву.